Приветствую, бандиты! Пришла вот такая посылка с аукциона Виолити. Цена посылки доставки 45 гривен. Бачите, нема подорожания. 200 грамм по 400. Сейчас мы откроем и подивимся, что тут будет у нас. А у нас тут вы уже знаете, что. Так что, подивимся, как человек запечатал. А, классно. Если подорожания нема, уже классно. Опа, извиняйте за варварский способ. Ну так пошла, как говорится, масть. О, пакетик. Все. Открываем не спеша. О, тут еще пакетики. О, а тут еще в пленочку. И часики дошли в силги. Бляха, ну что за хрень? Не те, що часи, часи клас. телефон просто падає, бляхамуха. І от такі часи слава. Слава Made in USA. Що означає это? Хто знає, Made in USR? Об'ясніть, бо пишуть в коментарях, що я неправильно говорю, що це були советські часи, які йшли на експорт. Я кажу, а хто каже, що це вообще все друге. Напишіть, знатоки. Дивиться веком каком хорошем стане. Ищи почти красочка нова. Эх, коллекция моя. Кнопка. Кнопку надо будет поменять. Мне кажется, есть кнопочка. И буду красовать мою душу. Они вроде бы идут, да? Да, идут еще. Механизм бомба запущен. Так что, пацаны, кому надо, аукцион виулити. Ссылочка под видео, а также закреплена в комментариях. Заходите купляйте. И ничего не бойтесь. И вам ничего не будет.